когда-нибудь слышал о сыне Джеки Чана? Думаю, что нет. И вот почему. Джейси Чан родился в Лос-Анджелесе. На тот момент его отец Джеки Чан был супер популярен и богат. Снявшись в нескольких проходных фильмах, парень зазвездился и ступил не на ту дорожку. В 2011 году его ловят полицейские за хранение запрещенки. Его сажают на полгода в тюрьму. После этого отношения с отцом помножились на ноль. Джеки Чан лишает сына права на наследство, чтобы тот смог своими силами зарабатывать на жизнь. Но в фильмах Джейси Чана больше не видели. Кстати, у Джеки есть внебрачная дочь Уджа Линь. Актер вообще не принимал участия в ее судьбе и не помогал деньгами, хотя генетическая экспертиза доказала, что он действительно ее отец. Однажды Уджа Линь призналась, что ей нравятся девушки, а не парни, и мать публично от нее отказалась. Ходят слухи, что после этого в Джеки проснулась какая-то жалость, и он начал тайно спонсировать ее деньгами, хотя сама дочь не признает в Джеки отца. Такая вот трагическая судьба у детей богатых родителей.